В принципе, если Сэм вас за... Так, ну что, перед началом ролика открыл я коробочку и выпал мне танк. Не скажу, что я прям рад ему, но такая альтернативная замена Т-44. Супер. Так, ну что, привет. Ты на канале. И бой в этот раз на имбалансном легендарном танке, который был выведен из игры, имеется в виду выведен, что в свободной продаже его не было. Это у нас Бураск. Барабанчик у него имбовый, 2 снаряда по 360 урона с пробитием 240. Также офигительная маскировка в 53 где-то у меня процента. Это с учетом того, что это не на всю мощь раскачанный. То есть этот средний танк может пересвечивать большинство ЛТ своего уровня и выше. Также 720 среднего урона с барабана у него вылетает. То есть плюс еще сейчас в обновлении плюс-минус 10%. То есть всегда примерно 700 урона ты даешь с барабанчика. Примерно. Так, даю в мини-пиксель туда, Бурасику, залетает. Мониторю весь центр, чтобы не перекатывались СТшки противника. Можно на перекаточке кого-нибудь поймать. Так, решаю дать Скорпиону, потому что более ватная цель. А Таурус пока что безнаказанный, выкатывается спокойно. Мы его потом подловим, так сказать. Так, вот как раз Таурус. Сводимся получше, потому что нужно досводиться всегда. То есть вот 696 урона, ну плюс-минус там, да, небольшой, как раньше. Плюс-минус 25%. Так. У нас там на базе. Ну, на базе, в принципе, народу хватает, чтобы ее задефить, поэтому обращать особо не хочется туда. Есть свои цели, причем враг подставляется хорошо. Так сказать, клев удался, рыбалка идет. Так, Пантера резко останавливается, как будто инструкция на лампочку стоит. Так, даем блайндом, но не позволяет точность у танка. Мониторю центр все равно и базу, потому что непонятно, что там происходит. Так, поджимается Бураск. Довольно опасный танк, может сейчас дать по щам. Нужно было зарядить все-таки сейчас 2 фугасика. Вот с собой всегда 2 вожу. На всякие пожарные деревцы повалить опять же. Или картонная цель какая-то будет. Промахивается по мне. Скорее всего ИС-6. Не светится. Вот стоит он в F8. Так, подкатываю поближе. Надо было... Сейчас совершу ошибку. Надо было чуть-чуть раньше развернуться. А так Бураск меня уже ждет. Спасибо, что не под сжогом и не с взрывом БК. Опять же, ИСу тоже спасибо. Улепетываю. Понимаю, что все, ХП не осталось. Просто вот из-за одной ошибки такой. Зачем я вообще выкатывался, непонятно. Но нужно было раздамажить Бураска, чтобы он немного скованнее тоже себя чувствовал. Так, смотрю, 110, я его заметил заранее, поэтому... Даем в борт. Взрывается он очень быстро. Отлетает.
Так, далее. Далее. Передвигаюсь на позиции, где есть сейф, есть и решает незаметность, немного позволяет играть аккуратнее. Не стал давать шкоде, там непонятно залетит, нет. Как бы. Не стоит в таких ситуациях рисковать. Снарядики еще нужно поберечь. Снаряды быстро кончаются у танка, не так их много. Потенциал, наверное, где-то около 7000 урона, наверное, если по снарядам судить. Ну, в принципе, хорошо надамажил. Нормально. Так что смотри до конца. Бой хороший. Так, ну и 6, понятно, там советская броня, вот это когда хрен пробьешь куда. Вроде бортом стоит или вообще с этой жопой к тебе повернут. Ну, рикошетная хрень, конечно. Так, проигрываем на 3000 урона. И по фрагам тоже летим, конечно. Как говорится, пристегнитесь, мы падаем вниз. 5-9 счет уже, то есть, в принципе, это уже тяжело тащить. Но не тут-то было, потому что Бураск, еще раз, это имбалансный танк. На уровне BZ-176, вот этих вот. Таурус едет в город помогать своим союзникам додавить наших там, наши огрызки танков. Туртла, забившегося там в углу. Не понимаю, где он там? Таурус где-то ползет. Ё-моё, низкий этот силуэт танка такой у него. И... раз. Ну, второй раз не даем, понятное дело, но... Тем не менее, мы его поднадкусали хорошо. В связи с чем? В связи с чем он остается шотный. Танк довольно-таки опасный, хоть он не сильно точный, но в ближнюю мою может наковырять. Дай бог. Так, смотрим за ситуацией. На самом деле ситуация все равно еще остается тяжелой, потому что город полностью отдан вражинам. Непонятно, где АМХ. Опять же, не рискую перекатываться дальше или ехать в город. Каток. Опять же, тяжело с ренегатом. Довольно-таки тоже танк очень хороший. Рикошетный такой. Е5 только на 8 уровне, да? То есть ДПМ, стабилизация, там все хорошо у него. Так, смотрю, чтобы ребятушки меня не спалили. Так, Таурус. Таурус не подозревает. Так, смотрю, откуда стреляла артиллерия. С базы, с квадрата где-то J2. Перекатываюсь уже на центр. Засекаю слева Лева. Так, аккуратненько, чтобы он меня не спалил. Если бы не было малошумки, опять же, скорее всего, уже он мне спалился, потому что у Льва довольно-таки хороший обзор. Ждем перезарядочку. Перезаряжается танк около 20 секунд. Даже, наверное, 22 в этой сборке. Подсвечиваю опять.
Так, смотрю, тут кто тут у нас? Коричневая бежит, а? Куда ты на эту какашку флаг России натянул? Пошел в ангар. Патриоты на арте не играют. A few moments later. Забираем. Ухожу на КД сразу же. Отлетает там ЦДА-105. Французская ПТшечка. Так, и Ренегат. Финальный босс. Финальный босс остается. Ренегатище. А мы сейчас с ним тоже разберемся. Довольно-таки хитрую позицию занял там. Если в конце боя остаешься на чем-то бронированном, советую позицию. Ну, если это, опять же, без артиллерии. Очень-очень резко реагирует, и мне очень повезло на самом деле. Мог бы сейчас просто дать мне. Еще бы и бой вытащил. Так. Делаю вид, что уезжаю. Ну и Ренегат, собственно, отлетает в ангар. Ну что, переходим к послебоевой. Ну что, вот такой вот бой. Медаль мастера. Основной калибр воин. Первая отметка. 5594 урона, 6 фрагов, 1696 чистого опыта. Также ушел в плюс на 110 тысяч кредитов, стреляя голдой. Подписывайся на мой канал, жми лайк, подписывайся на мои каналы на других площадках. До скорого и пока.